К нам снова пришел зайчик. У нас вечерняя, как это, процедура, да? Зайчик, улыбайчик. О, храпит. Заснул Мишка. А зайчик где? Зайчик. Зайчик? Зайчик. Где зайчик, зайчик? Нет, зайчик ушел. Зайчик. Давай лапку. Давай лапку. Молодец. Давай лапку. Ай, молодец. Вот где зайчик. Еще лапку давай. Прячется. Давай лапку. Давай лапку. Давай. Давай лапку мне. Не, я не слышу. Каспер. Я не знаю. Лапку? Что это такое? Молодец. Что такое лапка? Что такое дай лапку? Что это такое? Кассандра. Кассандра. Ты моя любимая Кассандра. Да что ты за нежности тут, а? Та рыжая, думала, это вкусно. Привет, мышонок. Привет, мышонок. Привет. Всем привет. И ты привет. Он тут пришел в комнату тусить. У нас обычный вечер. Дома тусим. Смотришь на Настю. Что ты тут делаешь, а? У Вики на кроватке. Что ты тут делаешь? Тусовщик. Тусовщик. Спим сегодня целый день. Вот так вот. Вот. Ой. Ой. Что такое? Что такое? И это тоже тусовщица. Что-то мы грустим. На улице холодно, да? Гулять даже не хочется долго. Вот так вот. Тусовщик. Скажи, как ваше настроение? Усатый, полосатый. Вот. Еще один усатый, полосатый. Ох, привет. Ох, привет. Что это за любовь? На, Хлоя. Хлоя. На, держи. Держи вкусняху. Да быстрее. Да быстрее ягодку. Ой. Схватила и стащила. Вот так. Угощайтесь. Милаха. Кстати, эта милаха погрызла стул. Сейчас покажу. Добралась до стола, где-то расстояние такое приличное. И вот так вот поточила. И вот как она могла дотянуться, а? Бандитка. Вот бандитка. Вот так вот. Вкусняхи. Склалась. Чего себе. Ничего себе. Что там, вкусняшечки? Ой, вкусняшечки. Ой, как вкусненько. Смотри-ка, Хлоя на втором этаже. Посмотри, где Хлоя. Каспер. Кась, где эта вредина? Где Хлоечка? Где Хлоечка? Посмотри. Кась. Не хочет, Кась, сегодня настроение. Где там Хлоечка? Иди ее поцелуй скорей. Поцелуй Хлою, Кась. Поцелуй Хлою. Нет? Нет. Да, Лёва? Вот так и живем. Да? Скажи, выпусти, замучила бы всех, особенно Каспера. Чутик. Там моя купалка стоит. Потешный. Потешный такой ребенок, потешный. Эй, эй, ой, дотянусь, села же, послушай тогда, чтобы никто ее не попробовал. Деловуха. А ты чего улегся тут? Пойдем уже в зал, может? Пойдем? Возникают. Проблему я решу, но имейте в виду, все ваши косяки оплачиваются за ваш счет. И, кстати, клиент может просить странного Что ты за баловень? бессмысленной расширенной программы.
отказа быть не может. Кася, что она делает? Что там такое? Что там такое? Кто там, Вика, балуется с тобой? Балуется? Кусь? Кусь, Вику, скажи, кусь. Привязалась. Давай догоняй Вику. Вику, убегай. Убегай скорей. Все, Вика убежала. Догоняй. Догоняй. Скорей. Бегом. Бегом. Скорей. Побежали. Быстрей, быстрее, быстрее. Что там? Ну-ка. Ну-ка. Ну что ты нервничаешь? Догоняй Вику. Сейчас пару минут. Что? Хвостик? А, понятно. Надо кота. Все, теперь за Викой. Побежали, побежали, быстрей. Где Вика? Слушайте. Где Вика? Догоняй ее скорее. Она спряталась. Вика, ты спряталась? Путаю. Спряталась. Ищи. Я не перепутаю. Вика, скажи ему, ищи. Там Все, Вика говорит, ищи, давай, иди. Спряталась. В прятки побежала с тобой играть. Иди, иди, ищи. Пошел. Ищи, ищи Вику, скорее. Ищи. Давай. Все, пошел. Вика, он тебя пошел искать.